слезы, там сложно, все в прошлом. Там ссоры, там больно, все в прошлом. Там брал, там подал, все в прошлом. Там беды, там горе, все в прошлом. Слушай, а здесь же военные, даже вот бывшие военные в запасе вот здесь. Здесь не все. Такие гражданские, да? У тебя отец или кто, мать у тебя, или просто вы здесь квартиру купили? Я отсюда осталось после алкослужбы. Ну, по выслуге лет, да, получили, осталось, короче, да, так? Да. Я помню, у меня просто отец тоже военный, в запасе, подполковник. Ну, как я понял по интернету, это была засекречена военная часть. Ракетные войска здесь были. А она, как я понял, она осталась, вот, она где-то, вот мы, когда идешь вот в ту сторону, направо уходишь, там есть тоже КПП, и туда уже не пройти. Ну, говорят, вроде как можно было раньше за там пачку сигарет, либо там, ну что-то магарыч какой-то даешь, ну вот, и тебя пропускали там, эти на КПП стояли. Главное, туда не пускают, а оттуда все, пожалуйста. Ну, в общем, вроде там тоже как бы секретная часть считается, но людей туда пускают. Ну, у нас сейчас все так. Все, что было секретно, рассекретилось. Сейчас посмотрим еще какие-то места, бункеры. Что-то интересное. Да, здесь опасно сейчас спускаться. Оп. Вышку включить. Здесь все забрал. Ебаться, обосраться. Это герой. Угу. Что там я не знаю. Полный пиздец. Слушай, ну это прям какой-то этот человеческий, это не для оборудования был, а это для людей был бункер на время укрытия. Блин, прикольно. Здесь опять же, видишь, все попиздили уже. Все, что можно, все выносит. Интересно. Иду. Спецаппарат для телеграфа. Ну, здесь, да, здесь для людей был. Это, наверное, переговоры здесь. Я думаю, тут что-то поинтереснее будет. Не, ну все равно интересно. Не каждый день такое видишь. Медпункт, да, здесь чисто для людей был комплекс. Потому что тут все прям было оборудовано. Кто-то сапог потерял в спешке. Это сева вентиляция, я так понимаю, водоснабжение. Туалеты, наверное, здесь ванная. Это ж не душевые. Ну, там, это, я понимаю, система вентиляции была вот здесь. Это вентиляция была, скорее всего, наверх. Вот, а это уже душевые. Душевая, туалет, телефон, айфон. О, ну, тоже здесь туалет, я понимаю, душ, туалет. Ну да. Да, привет. Да. Алло. Да, нормально. Такси, пожалуйста, пиццу, суши. Нам по адресу, пожалуйста, привезите. Блин, прикольно, слушай, так-то все равно. Ну, так холодно, конечно, пипец вообще. Да. Что-то он промерз. За туалетом здесь, наверное, свежо, вообще классно. Смотри, что нашел. Ага. Чего? Их как каких-то хоррор-фильмов. Здесь можно квест устраивать. Я думаю, что-то интереснее будет.
Что развязалось у кого-то. Ну, понятно. Я думаю, там уже, наверное, ничего интересного. Ну мы с тобой прошли сейчас, получается, все. Фонарик потух. Почему потух? Вот. Ну все, пойдем на смотри, в принципе, все уже. Значит, тихонько. Что получается? Да, конечно. Мрачноватое место. А все, да, ты больше так ничего не знаешь, да, только вот этот бункер. Да, особо-то ничего. Остальные там уже мы были. Мы эти 2 раза здесь уже так довольно-таки много места облазил. Вроде всего пару раз. А места облазил много. Это так кажется. На самом деле. Короче, они жестят здесь, долбятся, а потом жестят, да? Да что, здесь наркоту находили? Наркоту находил? Ага. Жесть вообще. А вот как раз в школе там лежали. Капец. Вот так вот. В Костерево приедете один, а здесь наркотики везде. Да. Убийство, оружие. Так, что-то. Что-то я вспышка, блядь, гаснет. Вот еще бункер. Идем еще посмотрим. Сейчас слева еще будут. Бункер на бункере. Да. Здесь я. Здесь что-то система вентиляции, ну что, выходит либо. Да. Возможно, даже между какими-то бункерами есть какая-то одна общая схема, то есть что там, можно перемещаться. Возможно, мы просто не знаем, где какие проходы есть. Они, может, какие-то потайные, скрытые, как-то открываются. Пойдем, да? Вот так вот. Я вот падал все время. Я просто мастер-шеф-повар по приготовлению грибов. Колек готовится. Та-та-та-та. Хочу поговорить с вами по поводу эмоциональной привязанности. Как мы на это смотрим? Как мы смотрим на эмоциональную привязанность? Мы думаем о том, что на нее смотрят все одинаково, но это не так. То есть эмоциональная привязанность, она только для вас эмоциональная привязанность. И вы на нее смотрите только так, как смотрите вы на нее. Это не значит, что кто-то будет разделять ваши чувства, эмоции. И вообще эмоциональная привязанность – это наши воспоминания, наши чувства, наши амбиции, наши надежды, наша вера. Надо перестать питать иллюзий и думать, что на том конце думают так же. Потому что с одной стороны стоит человек,
а с другого края другой человек. И между этими людьми есть одна длинная цепочка, которая соединяет этих двух людей. Но это только в начале. А потом человек уходит. И свой край цепочки он просто прикрепляет к грузу. Прицепил к грузу и ушел. И вот вы стоите и думаете, что с другой стороны стоит человек до сих пор. Но нет, его уже нет давно, он ушел. А вы до сих пор верите в то, что там есть другой человек. А на другом конце лишь только груз. Ваш груз, к которому вы привязаны со своими эмоциями, чувствами, воспоминаниями. Какой-то верой, надеждой. Надо перестать думать об этом. Перестать питать иллюзии. И начать что-то делать. И придется приложить огромную силу воли для того, чтобы разорвать эту цепь. Потому что она очень крепкая. Это не веревка, которую отрезал и пошел. Так не получится с ней. И да, по поводу веревки. Было бы классно, если действительно ты бы просто отрезал веревку и забыл обо всем. Забыл о всем том, что у тебя было. О всех тех привязанностях, которые были. Жаль, что у нас наш мозг не как компьютер, где есть какие-то файлы, папочки, выделил нужные и delete в корзину. Просто удалил, стер, забыл, все, нету. Но наш мозг помнит все. Все мелочи, детали. И ты не можешь просто так их удалить, стереть. И забыть не получится, если только не словить амнезию. Но мы же знаем, такое бывает редко. Так что надо делать что-то и двигаться дальше. Потому что этот груз, он не даст вам никуда двигаться, он будет вам мешать это делать. Так что надо отвязываться от своих эмоциональных привязанностей и двигаться дальше. И не позволять больше привязывать себя никому. Ну ладно. Всем добра.